Здравствуйте, друзья! Современные холодильники плохо приспособлены для рационального сбалансированного питания, в котором должны преобладать фрукты и овощи. А между тем, именно эти продукты оказывают благотворное влияние на организм и позволяют снизить калорийность пищи, помогая тем самым избавиться от лишнего веса. Замечу, что хранение овощей и фруктов в открытых контейнерах оказалось весьма успешным, в отличие от использования полиэтиленовых пакетов. Так как в контейнерах не задерживается конденсат, то и устраняется основная причина гниения. Вот обычный бюджетный холодильник. Теперь к двум стандартным отделениям для хранения овощей и фруктов вы можете добавить сколько угодно дополнительных ячеек. Вот так моя жена подобрала размер и форму контейнеров в соответствии с расстоянием между полками холодильника. Крепкого вам здоровья и творческих успехов, друзья!